заместитель директора коммунального предприятия житлоинвестбуд УКБ Поляруш Александр Александрович. Значит, то, что вы сегодня видите на этой площадке, это результат э, уже, наверное, э, годичной давности, так называемый конфликт, связанный с тем, что так называемые активисты, часть которых представляется местными жителями, часть, и мы это видим, явно не представляющие интересы данного района, Удораживает протестную активность, обосновывая это тем, что мы в незаконный способ пытаемся здесь засыпать так называемое озеро и построить жилой дом. Сразу хочу пояснить, что то, что здесь происходит, это является следствием реализации инвестиционного проекта, инициатором которого выступала Киевская городская государственная администрация по строительству многоэтажного жилого дома, шестисекционного. Часть квартир, которым будет передана пострадавшим от аферы элиты центр. Безусловным плюсом этого проекта является то, что город не несет в рамках реализации этого проекта финансовой нагрузки в том плане, что мы как инвестор именно э, сами за счет э, вот, прибыли, да, получаемой от потенциальных инвесторов, мы безвозмездно передаем э, на сегодняшний день 8% в э, квадратных метрах, это более 5000 квадратных метров пострадавшим от аферы центр и в квартирном эквиваленте, но ну, это порядка 100 э, квартир. Значит, обвинения идут в адрес коммунального предприятия о том, что мы засыпаем озеро. Сразу хочу в этой связи сказать, что первое, земельный участок, который был предоставлен по строительству жилого дома, в конце 2014 года был передан Заступов был передан в постоянное пользование коммунальному предприятию Киевское инвестиционное агентство. Они на сегодняшний день являются, по сути, собственником этой земли. Мы как победители инвестиционного конкурса на сегодняшний день силами нашей подрядной организации осуществляем здесь подготовительные работы, подготовительные подчеркиваю, работы. Никаких строительных работ на данном участке не ведется. Соответственно, эти работы предполагают вот так называемое вертикальное планирование, в том числе с засыпкой вот этого так называемого болота. Некоторые его называют озеро, но поверьте, перед тем, как сюда заходить, собственники земли получили исчерпывающий пакет документов, подтверждающие о том, причем от уполномоченных городских инстанций, о том, что на данном участке нет никакого озера, а есть лишь высокий уровень грунтовых вод и болотистая заболоченная местность. Значит, это предоставляло и коммунальное предприятие ПЛЭС, которое подтверждало, что у них на балансе этого водного объекта нет и, и, и Институт Генплана Киева, и значит, Департамент благоустройства. Мы на сегодняшний день, как коммунальное предприятие, работаем в рамках правового поля. На сегодняшний день для проведения подготовительных работ у нас есть весь пакет разрешительных документов. Мы, кроме того, всегда были открыты для общения с общественностью. Мы не раз на протяжении этого года были участниками так называемых, подчеркиваю, так называемых общественных слушаний, как на площадке здесь, так и в стенах Дарнинской администрации, где целевым порядком предоставляли... И проект дома, да, который на сегодняшний день находится в экспертизе, и решение Киевсовета, и другие разрешительные документы, которые дают на право или наши подрядные организации находиться здесь и проводить соответствующие работы. К сожалению, мы видим о том, что некоторые э, группы людей, э, видно, что да, палатки, представляющие политические силы, очевидно, инспирируют здесь определенную протестную активность. Э, с, безусловно, с определенными целями. Мы понимаем, что здесь есть и политический и пиар определенный, и возможности, возможность yeah. неких других э э -э схем. идей. Ну, к сожалению, конструктива у нас не получается с ними, несмотря на то, что мы демонстрируем свою открытость и э -э отметаем э -э в правовом поле всю абсурдность обвинением в наш адрес блокирование работы продолжается. Нас обвиняют во всех грехах, говорят, что это озеро. Я уже говорил о том, что никакого озера на данном участке нет. Кроме того, нас обвиняют в том, что мы не строим, поскольку здесь будет многоэтажный дом, мы не строим и не обеспечиваем социальной инфраструктуры здесь. Это тоже неправда, поскольку мы, наверное, как масштаба города Киева, единственное строительная компания, я подчеркиваю, коммунальная компания, принадлежащая громаде города, строит в Дарницком районе больше всего объектов социальной инфраструктуры. Я имею в виду и школы, и детские садики, и детские поликлиники, и прочее, прочее. В частности, мы в этом году запланировали начать строительство вот напротив, буквально через дорогу, во дворах самого большого, самой большой школы на 1480 мест, самая большая школа в Украине и детского сада, причем школа с бассейном и напротив значит, площадка, стадион и детский садик. Поэтому, кроме того, когда мы получали градостроительные условия и ограничения, мы выдержали все, все условия и требования в отношении значит, инфраструктурных проектов и обеспечения местных жителей садиками, школами и так далее.